Это фатальная ошибка. Дым идет в помещение. Вот уже лучше. Всем привет. Места для большого камина у меня нету. И решил я сделать себе мини-камин. Мини-камин барбекю. Так, шашлычки пожарить. Костерчик пожечь. Для, то есть, кладки кирпича буду использовать шамотную смесь. Глины шамотную какую-то там смесь. То есть кирпич обычной марки М150. Весь кривой. Производитель Ивановский, по-моему, кирпичный завод. Размер камина будет 2 на 2,5 кирпича. Такой чуть больше микроволновки. Смесь эта вполне достойная, по-моему. Разводится быстро, кладется ровно. Хотя складка кирпича и складкой, тем более каминов, вообще сталкиваюсь первый раз. Посмотрим, как она себя покажет дальше. Перекрытие топки буду делать на уголках, так как с моим опытом этого вполне, думаю, достаточно. Хотя говорят, швы будут трескаться. Ну, посмотрим, если что, переделаем. Также сделал зуб камина небольшой, на всякий случай. Кто говорит, он помогает, кто говорит, нет. Но пусть лучше будет, чем потом всю печку разбирать из-за него. Кладку веду на глаз относительно неровностей. Конечно, кривовато получается, но с виду-то незаметно. Дымоход сделал в виде квадрата 12 сантиметров. Это была фатальная ошибка. Вывод сделал на улицу я еще профильной трубой 80-й. И все, дым в ней просто застревал. И абсолютно весь дым, даже при небольшом горении, шел уже внутрь помещения. Сварил изначально вот такую вот конструкцию, хотя ее диаметр сразу у меня вызвал подозрение. Но все-таки решил установить и протестировать. Это кошмар. Потом убрал ее, разобрался и сделал 12 сантиметров, разжег уже побольше. Ну, стало и получше, но все равно недостаточно. Дым засасывало вроде обратно немножко, но он все равно уходил внутрь помещения. И только потом, увеличив дымоход до 18 сантиметров, я получил то, что хотел. Дым уже нормально уходил в трубу. Трубу вывел на улицу под углом 90 градусов. Все работает нормально. Дымок идет, хотя его и очень плохо видно. Мне все понравилось, надеюсь, вам тоже. Есть у меня еще банька. Надо будет там тоже печку из кирпича сложить. Всем пока.